Синьцзян, Россия, Австралия. Какая связь между ними? Но есть одна группа, которая соединяет эти три места. Это живущие в Австралии русские из уйгурской автономии в Китае. В Австралии они выбрали название «китайские русские потомки», обобщающие их кровное и культурное наследие. Русское землячество из Синьцзяна в Австралии численностью около 30 тысяч человек. Русские в уйгурской автономии обычно вступали в межнациональные браки с другими нациями — китайцы, хань, уйгуры, сиба. Поэтому выходцы из Синьцзяна в Австралии на 90% имеют русские корни. Вспомним учительницу Гу Юэн. Она тоже отправилась с мужем в Австралию. Она символичная фигура, имеет русские корни, выросла в Синьцзяне. Так образовалась группа русских в Австралии, ядром которой являются уйгурские русские или русские из уйгурской автономии. Они трепетно сохраняют память о Синьцзяне, своей уйгурской родине. Русские в Австралии идентифицируют себя как эмигранты из Синьцзяна. Режиссер Тан Гуантао также переехал в Австралию вместе с русской женой. Член правления русского землячества, специалист по механике по имени Чжан Вахуа, он русский, родился в Урумчи. Сегодня в Австралии насчитывается в общей сложности 30 тысяч русских эмигрантов из Синьцзяна, и это уже больше, чем осталось в уйгурской автономии. Они одна из крупных групп уйгурских русских за рубежом. Русские, которые эмигрировали в Австралию из уйгурской автономии, в основном жили в Илийском крае и в городе Кульджа. КНР русские официально признаны китайской нацией в составе 56 народов Китая, элосы. Однако следует отметить, что китайское определение русской нации включает в себя и русских, и украинцев, и белорусов. А вот потомков казанских татар, которые переселились в Синьцзян из России, в Китае оформили в отдельную татарскую национальность. Это уйгурская актриса по имени Гюль Юэн. Она сыграла главную роль в старом синьцзянском фильме «Ледяная гора». Ее мать русская из Донбасса. Мы не стали заглушать голос этих ребят, которые говорят, что они русские, элосы Чжэн. Но, несмотря на массовый отъезд, по сей день в уйгурской автономии живет самое большое количество русских в Китае. Они не только признаны нацией Китая, но и депутаты во Всекитайском собрании народных представителей и Собрании народных представителей автономии, высшем законодательном органе Китая. Например, Мин Сяоцин с русскими корнями представляет русских в 14-м созыве ВСНП от уйгурской автономии. Учительница, директор школы. Итак, мы въезжаем в Кульджу, уйгурский город, в котором русский колорит сохраняется и по сей день. Кульджа – столица Илийского края, и это самый колоритный европейский город уйгурской автономии, не похожий на другие уйгурские города. В прошлом веке в Кульдже жило более 50 тысяч русских. Русский язык был языком межнационального общения, а в городе работали 4 русские школы, где дети учились в 2 смены. Одна из них даже носила имя Сталина. В конце 50-х годов почти все уехали в Советский Союз, Австралию.
Сейчас в Кульдже проживает чуть более 800 русских. Но русское культурное наследие сохранилось в архитектуре, в уйгурских домах. В 2020 году искусство игры на баяне местных русских признали национальным культурным наследием Китая. В честь этого в Кульдже даже открыли музей, где собрано более 800 баянов со всего мира. На территории бывшего советского консульства стоит бронзовый бюст Ленина, есть улица Сталина. В самом центре города расположено старое русское кладбище, которому почти 200 лет. Здесь покоится около 3000 русских. Есть действующая православная церковь. Родственники приезжают на могилы не только из России и из Австралии. Старые фотографии. Русские в Кульдже даже выставляют их в своих семейных магазинчиках. Заходим в русскую булочную. Послушайте сами, как русские говорят по-китайски. Вы говорите по-русски. Немножко. 这边那个能有多少对新街有多少俄罗斯族啊？大概就几家了。就拿这个吧。多少钱？25。你好。你好，麻烦要一瓶这个。酸奶。对，酸奶。要冰的吗？要冰的。请问我可不可以跟你一起拍个照呀？可以吗？外国人可是在旁边还要跟我照啊。因为你是俄罗斯族啊。俄罗斯族，他也是黄头发呀，跟我们两个人是没有什么区别的。Кульджа, столица Илийского края, один из самых оживленных городов уйгурской автономии. Имеет неповторимый, очень сильный русский колорит. Находясь на стыке вековых торговых отношений между Китаем и Россией, Кульджа до сих пор сохраняет явные русские традиции. И этот сплав русской архитектуры и уйгурского базара прямо на улице просто восхищает своей неординарностью. Обратите внимание на эти избы. На наличники, на резные деревянные украшения, на эти разноцветные окна, которые так и светятся на солнце. Все это не декорации и не туристический аттракцион. Вы не найдете отличий от русских городов, Старой Самары, Рязани или Казани. Это живая, реальная история. Здесь есть русские и татарские кварталы, называющие уйгурский край своим домом. Хотя в городе Кульджа много русских символов, его душа все равно остается уйгурская. При этом определить на глаз, кто из этих женщин русская, кто татарка или уйгурка, затруднительно. И только уйгурский атлас может помочь нам разобраться. Посмотрите на эти избы, разве вы бы подумали, что вы в уйгурском городе, а тем более в Китае? Только мечети напоминают. Этот дизайн и эти чугунные поручни на лестнице явно русская традиция. Жизнь уйгуров всегда сосредоточена вокруг кухни, что отражает концепцию кухни как отдельного хранилища. Каждая семья имеет красивый сад, уйгуры сажают растения и цветы, любят проводить время в саду. Что интересно, традиционный стиль уйгуров не похож на русский, но в Кульдже уйгуры во дворе сажают русскую рябину и березы рядом со своими фруктовыми деревьями и виноградом. Вот такая она, уйгурская русская Кульджа.